Что делать, если у вас на объекте некачественная стяжка? На нашем объекте стяжка оказалась некачественная. Только тому подрядчику, который выполнял эту работу, известно, почему она такая рыхлая и слабая. И наша задача это исправить. Здесь мы тестируем два типа поверхности. Отшлифованная вскрытая стяжка от пор и пропитанная грунтом, и просто стяжка, пропитанная грунтом. Это сделано для того, чтобы следующий подрядчик по паркетной укладке выбрал более подходящий для него вариант при условии, что он проведет тесты на отрыв этих поверхностей. И если нашему подрядчику, паркетчикам, эти два варианта подойдут для укладки будущей паркетной доски, то мы вскроем всю квартиру по одному либо второму варианту этим грунтом.